Привет! Меня зовут Надя Тинская, я таролог, рунолог, создаю свои свечи с русскими рунами. С рождения у меня выражен канал яснознания, и последние 8 лет я специально развиваю в себе этот канал. У меня есть способность слышать духов, духов предков моего рода, духов умерших людей, незнакомых мне, и духов-наставников, которые есть у каждого человека. Я знаю имена своих 8 духов-наставников, которые стоят за моей спиной, и которые делятся по направлениям, по тем сферам, за которые они отвечают. Есть духи заботы, или на человеческий язык это духи защиты. Есть духи знаний, или на человеческий язык это духи учителя. Есть духи целительства, есть духи радости, отвечающие за наше счастье. Есть духи, отвечающие за основное глобальное развитие нашей души. Духи-наставники — это дружелюбно настроенные к людям существа, которые приставлены к человеку и ведут его от самого его рождения до того момента, когда человек уходит из этой реальности. Духи-наставники ведут человека, сопровождают его и передают ему информацию. Как лично я общаюсь с духами, я задаю им вопросы и получаю на свои вопросы ответы. Когда у меня уже нет вопросов, и когда я не знаю, что спрашивать у духов, тогда я прошу просто их передать какую-то информацию, передать какие-то знания, да, которые они бы хотели передать. И тогда духи передают послания, связанные с устройством этого мира, в котором мы живем, с нашей жизнью, да, и с тем, как нам, людям, взаимодействовать с этим миром, с этой реальностью, в которой мы живем. И в том числе духи передают послания, связанные с русскими рунами. Значит, все послания от духов я записываю в обычные вот такие вот тетрадки. Просто обычные школьные тетрадки. Вот что тут написано: духи-наставники, тетрадка 3, духи-наставники, тетрадка 2, духи-наставники, тетрадка 1. Ну, короче говоря, это просто обычные тетради, в которых я записываю то, что передают духи. И часть информации я буду вам выдавать бесплатно, да, в виде видео на моем YouTube-канале, а часть информации будет запакована в курсе. Эту информацию, именно видео с посланиями от духов, я планирую записать как серию видео, и она будет не совсем в обычном формате. Обычно я смотрю в камеру, так как сейчас, и передаю свои знания, свой опыт, который я получила в своей практике, либо я отвечаю на ваши вопросы. Здесь же в этой серии видео будет не совсем обычно. Я ничего не буду рассказывать от себя или по своей памяти. Я буду слово в слово зачитывать то, что мне передавал дух на тот или иной вопрос, для того, чтобы ничего не добавлять туда от себя в это послание, и для того, чтобы случайно не убрать оттуда какую-то фразу или какие-то слова от духа, чтобы не потерять смысл послания. Поэтому просто я буду зачитывать, и в камеру я смотреть уже не буду. И вторая особенность, которая будет в этой необычной серии с видео, да, с посланиями от духов, будет в том, что часто вы будете замечать, что в этих видео духи обращаются к нам, к людям, и вы будете часто там встречать такие фразы, что на ваш человеческий язык это можно сказать вот так, или вы, люди, думаете, что это так, а на самом деле дела обстоят вот так, да, то есть там будет обращение именно к нам, к людям. Это послание передает для вас дух-наставник, чье имя Родос. И это послание про мощь костра, про мощность костра, да, и про отжиг негатива с человека, да, или с пространства через огонь и через музыку. И вот что говорит Родос. Сам огонь, он дает, конечно, свет и свечение, но по сути огонь является живым. Это живая структура, которая имеет свою одухотворенность и имеет некое сознание, чтобы вам было так понятно, для вашего человеческого понимания. С огнем можно разговаривать. И это активно используют люди, которые серьезно занимаются ритуалами. На огонь вы можете сводить какие-то свои болезни, сжигать какие-то свои неприятности и болячки, все плохое. Есть такое понимание, как сжечь негатив. Вы можете просто стоять у костра. И если в вашем поле, внутри вас, внутри вашего тела, внутри ваших тонких тел есть какой-то налипший негатив или чужеродные структуры, то, стоя возле костра, возле большого огня,
Это все будет отжигаться, даже если вы не будете специально создавать такое намерение и не будете специально просить это у огня. У огня есть свойство очищения. Поэтому многим людям нравится сидеть у костра. Многие люди, очищаясь у костра, даже начинают петь песни. В вашем мире, в мире людей распространены разные сборы у костра. Пение песен, либо проведение хороводов, как вы называете их, проведение хороводов у костра. На самом деле это ритуальное действие, и оно носит очищающий характер. Но кроме того, огонь имеет еще наполняющий эффект. Когда вы находитесь рядом с огнем, с открытым огнем, не с искусственным, рядом с костром или рядом со свечой, с горящей свечой, энергия огня, она вас наполняет вас энергией. Сначала происходит очищение, если нужно что-то почистить в вашем поле. И потом происходит напитка вас энергией. То есть открытый, настоящий, живой огонь, он является прямым источником энергии для вас, для людей. Так же, как прямым источником энергии для вас, для людей, является музыка. И поэтому, когда вы водите хороводы и что-то поете вокруг костра, или когда вы просто собираетесь компанией возле костра и что-то играете или поете, не проводя никаких специальных ритуалов, а просто отдыхаете в компании, происходит двойное наполнение вас через огонь и через музыку. Когда вы проводите такой вид отдыха в компании других людей, то вы чувствуете себя отдохнувшими, вы испытываете состояние и ощущение, что вам хорошо. И вот создать такой живой, открытый, настоящий огонь в домашних условиях вам поможет свеча с русскими рунами. Да? Вы будете поджигать эту свечу. А создать песнопение у огня вы сможете в момент, когда вы будете делать оговор к этой свече и активировать эту свечу и русские руны на этой свече, активировать через звуковые коды. То есть все, про что сейчас сказал дух, да, вы можете, не выезжая куда-то в поле, разводить какие-то костры, да, получить за это штраф, вы можете все это сделать в домашних условиях через свечу, через огонь и через активацию рун на этой свече звуковыми кодами. Я вас приглашаю в мою новогоднюю акцию про магию свечей. Новогодняя акция, посвященная свечной магии. И в рамках этой акции я приготовила для вас 3 подарка. У меня есть свечи, вот большие свечи, да, и есть маленькие рунические свечи. И в рамках вот этой вот новогодней акции сейчас вы можете приобрести любые свечи, хоть большие, хоть маленькие, без разницы, выбрать из каталога. Каталог вы найдете по ссылке ниже под этим видео. Каталог новогодних свечей с русскими рунами, новогодний сайт специально для вас, где стоимость уже со скидкой. Так вот, сейчас в рамках новогодней акции вы сможете приобрести любые свечи со скидкой 50%, то есть ровно в половину дешевле, чем вы можете купить в течение года обычно у меня. Более того, на каждую вот такую вот большую руническую свечу, то есть приобретая не на каждую, а на 4 больших вот таких вот рунических свечи, да, я вам подарю одну свечу в подарок. То есть вы приобретаете 4 большие рунические свечи, 5-ю свечу я вам дарю в подарок. Что это будет за свеча? Это будет волшебная новогодняя свеча, которая называется «Исполнение вашего желания». На ней будет стоять символ наступающего Нового года, как тотем этого года, и на ней будут стоять русские руны для исполнения вашего желания. Это свеча на исполнение вашего желания. И 3-й подарок, который я вам хочу подарить, это в каждую посылочку
каждую посылочку со свечами я буду вкладывать вот такие вот наборы, да, комплект из 4 вот таких вот наборов. Это наклеечки с русскими рунами, вот это вот комплект на любовь наклейки, да, вот это вот комплект на защиту наклеечки, вот это наклеечки на денежки, вот это вот наклеечки на здоровье. Это наклеечки, как ими пользоваться, как их сочетать, вы можете брать какую-то руну из одного набора, какую-то руну из другого набора, да, ну, например, у меня вот реализовано так на моем сотовом телефоне, одна рыженькая руна у меня из набора про деньги и 2 розовые руны у меня из набора про любовь, я их сюда наклеила с определенным смыслом, с определенным намерением. Как применять эти наклеечки, как вы дома можете разместить их у себя на своем кошельке, на том инструменте, через который вы зарабатываете деньги. Вы получите специальное отдельное видео при заказе свечей сейчас, да, в рамках новогодней акции. И также каждому из вас, каждый, кто заказывает у меня свечи, я, конечно же, вышлю инструкцию, как пользоваться руническими свечами, и я вышлю каждой свече пример оговора. Да? И вы сможете самостоятельно составить свой оговор. Я всегда на связи, если вам что-то будет непонятно, своим клиентам я помогаю. Я вас приглашаю поучаствовать в этой новогодней акции. Свечи не портятся. Вы можете со скидкой, с подарками приобрести для себя свечи на длительный период, да, может быть, даже на целый год. У меня были такие люди, которые прям оптом покупали. Вот. Свечи не портятся, все у вас будет работать. Если у вас есть такое желание приобрести оптом, это тоже похвально, да, то есть вы целый год будете волшебничать и создавать чудеса в своей жизни. Какие чудеса с помощью рунических свечей вы можете создать? Вы можете исцеляться, вы можете привлекать любовь в свою жизнь, вы можете исполнять свои желания, вы можете открыть свои сверхспособности, экстрасенсорные способности, вы можете работать с родом. У нас есть на сайте, посмотрите, у нас есть на сайте прям набор, который посвящен общению с предками, с родом, восстановлению с ними связи, исцеление вот этих вот родовых каналов, которые к вам идут, да, и если они, условно скажем, сломаны, пережаты, где-то заблокированы, их нужно исцелить, чтобы родовая энергия, родовые ресурсы к вам шли, да, чтобы вы, ну, не ходили просто так, как сирота по миру, да, чтобы род вас поддерживал, чтобы вы получали помощь и поддержку, подпитку от рода. И, конечно же, с помощью свечной магии самое такое распространенное — это привлечение денег, и есть прям несколько свечей на привлечение денег, привлечение клиентов, на то, чтобы дом был полная чаша. Все эти свечи вы можете посмотреть прямо сейчас. Переходите по ссылочке внизу под этим видео на новогодний сайт, посвященный новогодней акции, да, со свечной магией. Выбирайте любые свечи, которые ваша душенька захочет, забирайте ваши подарки. Сделайте это, пожалуйста, заранее, перед Новым годом, чтобы рассчитывать время, да, чтобы посылочка успела до вас дойти, чтобы вы получили посылочку перед Новым годом, кому это важно, кто хочет поритуалить уже прям вот в новогоднее время, да, чтобы вы все смогли сделать для своей семьи, и чистку сделать, и удачу привлечь в дом, да, и исцеление какое-то для себя поставить, или для своих родственников, жениха себе заказать, или свадьбу вашу приблизить, или, может быть, кто-то мечтает о рождении ребенка. Все это возможно. Приобретайте свечи, переходите по ссылочке ниже, и я желаю вам самого счастливого наступающего Нового года.